мы дополнительно департамент патрульной полиции будет оглашать сегодня оглашать до набор в трех управлениях патрульной полиции это город кривой рог 150 полицейских также это черкасское управление патрульной полиции но дополнительно формируем батальон который будет нести службу по обеспечению безопасности на участки дороги, это Киев-Одесса международной трассы и непосредственно обеспечение публичной безопасности в городе Умань. Штатная численность батальона будет 140 сотрудников патрульной полиции. И также Ровенское управление патрульной полиции формируем роту дополнительно, которая будет нести службу по обеспечению публичной безопасности, безопасности дорожного движения на участке трассы Киев-Варшава, это в, в город Сарны. Это первый этап формирования дорожной патрульной полиции. И за счет а, вот этих вот подразделений, которые будут нести службу в Сарнах, подразделения, которые будут нести службу в городе Умани, мы перекрываем а, очень важные международные артерии. Это Киев-Варшава, так как и Киев-Одесса. Это также участки, которые проблемные, там высокий уровень дорожно-транспортных происшествий, количество дорожно-транспортных происшествий. И Киевщоп на сегодняшний день мы также обеспечиваем безопасность. Поэтому это первый этап создания дорожной патрульной полиции, которой мы начинаем уже с следующего года. Дорожную патрульную полицию, которую мы планируем создать, это будет отдельное подразделение в департаменте патрульной полиции, Штатная численность, которая должна быть штатных сотрудников, которые непосредственно будут обеспечивать безопасность на дорогах, это без аппарата, это более двух тысяч сотрудников. Этап подачі анкет буде, буде тривати з 17 жовтня по 7 листопада. Всі бажаючі будуть мати можливість подати анкету і заповнити її в електронному вигляді на сайті Національної поліції України або на сайті патрульної поліції України, де будуть розміщені посилання на зокрема сторінку, де можна буде заповнити анкету. Зокрема, ще також хотілося би зупинитися на вимогах до кандидатів, які безпосередньо зараз виставлені для прийняття участі у конкурсі. Це, по-перше, громадянство України, вік від 21 до 35 років, наявність посвідчення водія категорії Б, повна загальна середня освіта або вища освіта, і також. Можливість несення служби в будь-якому місті України, виходячи із службової необхідності. Отже, просимо всіх бажаючих, запрошуємо до участі у конкурсі і чекаємо на ваші анкети.